С вами снова Эдди. Ну, уже, да, снова. Раньше начинал, снова, я сказал, снова. Ладно. Снова. Кстати, насчет игромира, я еще не знаю, поеду или я на игромир, ты надоела мне. Что забесило вот такое. Ты надоела вот мне грызть, короче, я на игромир, наверное, поеду. Наверное. Ну, если, конечно же, будет больше лайков, тогда я поеду и буду снимать. Ну, смотря, как будет больше лайков, тогда будет больше видео таких же крутых. Ладно, сейчас мы все не сняли ошейник, сейчас я закрою дверь. Сейчас я с палкой против Соника зубастый. Еще и когтястый. Ладно. Упс. Такой вот батл. Ну, это будет уже всегда практически так. Всегда. Так. Вот. И мы ее держим в заложниках и отпускаем. Ходыш. Ага, кусается. Давай. О боже. Давай. Напугала уже сама. Напугала ее. И сейчас будет как в какой-то игре. Сейчас будет так, как в какой-то игре. Не знаю. Как в Майнкрафте, что ли? Да, как в Майнкрафте. Окей. Скопаем. Кирку. Вот. Положим нашу кирку. Да. Я вам говорю, прощайте. Сейчас я, не знаю, рекламирую, конечно, канал опять Никиты Чехалова. Ну, пока что 2 видео только. Конечно же, не так много, как я снимаю. Ай, да сори. Не так много, как я снимаю. У него всего лишь 2 видео. Ну, смотрите. Кто уже посмотрел, не знаю. Вот, вряд ли. Ну, пока зип и зап. Вот такой журнальчик, зип и зап. В этом журнальчике вы можете выиграть призы. Я уже 1 раз выиграл. Так, ну вот, смотрите. Соня. Я